Всем привет, будем ее исправлять. Почему плечи такие открытые? Так, надо бок тоже потом закрыть. Так, закрываем пупочек. Что заплатит? Что за такая стрёмная? Закрываем, делаем другую, подлиннее. Это вот такая стрёмная. Фу. Так. Ногти такие длины надо исправить. Исправленькою. Что за губы? Надо исправить. Что за крылёвка ее делать? Так, губки что за стрёмные? Ты что, замерзла? Вот. Нормальные теперь губки. Бровки. Глаза зеленые должны быть. Итак. Ну и все. Вашим пальчиком потише мои уши.